Так, время почти 4 часа ночи, мы сидим, жжем костер на администрации. Точнее, мы правда не сидим и не жжем костер на администрации. Да, мы правда не сидим и не жжем костер на администрации. Ну я, по крайней мере, не сижу. Сейчас я покажу. Это не совсем... Гребаный у меня телефон, ни хрена не видно тут, но это администрация. А вот тут наш костер. Совсем не костер. Вообще тут достаточно светло, но почему-то камера моя не хочет этого показывать. Да какие придурки будут 4 часа ночи жить костер? Ну, точно не мы. Вот Костер так. это не майн профессия. Мы... Ну да. Блин, нам бы сейчас хлебушка сюда еще. Никитку. Игорян, что, не отвечают? Не отвечают? Не отвечают? Скажи привет. А? Скажи привет. Парафон. Ну вот, ладно, чё.